Вы вообще свой дизайн видели? Вы как бы понимаете, что вы сейчас просто жизнь девчонкам испортили? Вот здесь я хочу заострить свое внимание. Если вдруг вы там срываться любите, любите лезть не в свое дело и так далее, я скажу вам со своей позиции. Я никому не позволяю трогать свои интерьеры, как минимум из соображений того, что я их делаю совместно с моими заказчиками. Потому что когда вы видите интерьер, вы видите часть души клиента. Это очень важно помнить.